Стреляй туда! Не Мадам, а за что вас остановили? Под какой знак? А вам видео показали, что вы вообще под знак поехали? Или вам просто сказали, вы нарушили все, давайте документы, да Молодой, красивый. Как так получается, не пойму. А вы знаете, что под этот знак можно ехать? Ну вот, видите, вот для них это и плюс. <тасплодия> Нет, это ему на зарплату. А если вы там, они перед знаком стояли вам сказали сюда не ехать, вы бы не заехали сюда? Правильно, молодой? Как, как, как вы думаете, у вас видео будет правопорушено? Да, да, да. Тут и не разъяснили, не знайомили и все. Можно вашу посвечить? Потрывай, пожалуйста. Сейчас пока настану, на камеру не надо Шлемет сергей володимирович третий батальон а что вы ж вчера были или вы как я не пойму вы ж в ночь вообще или вы в день выходите как как вас выгоняют, я не пойму скажите вы в рамках закона сейчас действуете вы сказать, хотите сказать что э, данная дама была э, доказана ее вина в полном объеме да. наверное да или наверное нет или вы просто на морозе выписали постановление и все на морозе ну как на морозе вот просто вы сейчас же на морозе на морозе на улице холодно холодно вы замерзши Замерзший. я и говорю вы на морозе выписали постановление или в тепле выписали Скажите, пожалуйста. Мне э, как нужно сделать, чтобы вы сделали в рамках закона? Именно в рамках закона. А не просто так. Едет автомобиль, вы останавливаете говорит, вы под знак поди Под какой знак? Скажите, Приду. пожалуйста. С чего вы взяли, что он там есть? А если она выезжала с паркинга, там установлен знак дополнительное направление движения. Вы можете это подтвердить? Чем? Можно увидеть на бодикамере? А как вы это... Отдел и вас ознайомлят видео. Как вы тогда разглядали справу от данного автомобиля, который я только что подошел? Шли, побачили, а доказы вы предъявили? Так. Які? Она сказала, что она порушила сама. Я кажу доказы. Фото, видеофиксацию. Вы показали на бодике, что она нарушила? Мы есть 10 дней. Расскажите наши решения по всей постановке, Что она на сходна с нашими действиями. То бишь, я буду идти делать вид, что я курю, правильно? Ваше правило. Не, подождите, модулируемся, вы же сказали, я вам теперь говорю. Я иду курю, делаю вид, что я курю. Вы подходите, говорите, что я курю, а я вам доказываю, что нет. И вы все равно мне составляете ГБ, Тобі ж протокол. такого... Це перше попередження. З чого ви взяли, що там попередження? Безповідь. Ну з чого ви взяли? Вам А вам є чим зайнятися? Ми ходимо, патрулюємо територію. Я бачу, що від ви, ви стоїте, не відволікаєте Від, служби. В, від, від якої? якої. Від патрулювання Київського району. Прилегло території Нікольського і Кушнівська. Разве це Київський район? А який? Це Нікольського району. И мой район. Поздравляю. И вы мне будете задавать вопрос, что мне заняться да, ни... никаких пытания он не задавал. Не, вы говорите, мне а, вам да, заняться нет. Да, не да, да спытал, спытал. Я да, говорю, да. мне есть чем заняться. Вы занимаетесь Так я занимаюсь, я людям допомогаю. А вы наоборот И их показываем. Чем? Разводить на знак, которого не существует. Не существует. Раз. Где? Вот один знак. Где? Труден. Покажите. Я вижу кружочек. Смотрите. Давайте на видео посмотрим. Давайте. Это кружочек? Вон. Левее из бутла. Вот, леви, ну, шляп. ну, ну, левее. Девочка, бачит ты Где? где? Знаю, она дорога и машина дала Ой, я классно. Гарный фокус я приеду. Куда она показывает? На мне все С чего вы взяли, что она туда показывает? У вас есть видео фиксации, что автомобиль именно оттуда заезжает? Как можно в этом убедиться? Свернуться, зайти один. Я говорю, я сюда заехал. заехал я вам все даду. Я сюда заехал. Это ваше право, вам дадут. У меня вот на телефоне есть видео, где я заезжаю под этот знак. Чудово. Я вам его предоставлю. Составите постановление? Я не бачу этого. Я вам говорю, предоставлю видео, покажу, что я нарушаю, вы составите на меня постановление? Не да, знаю, проведем профилактичную беседу А, то без женщины нельзя было провести профилактичную беседу. Я еще раз расскажу, я не бачу ваше порушено. Это порушение мы бачили. То бишь, ваши глаза. записаны дост... на бодикамеру. на боди -камеру я не могу... А вы можете это свои слова подтвердить действиями. А именно, показать фото-видео фиксацию правопорушения данной особы. Вам... А да если я звернусь, то порушение. мне дадут и напишут. Знаете, какие слова? Пол. Шов... Ну, хорошо. Понимаете? Это ваше право, так выражается. Давайте я сейчас поприсутствую здесь и посмотрим, насколько вы... Э, грамотно сделаете рассмотрение дела угу. хорошо все короче никольский это ну, просто <music> какая больная тема вот этот новенький а слышишь так это ты с яковенко был да в тот раз да. с яковенко ты был <music> полицейский я тебе сейчас фотку покажу всех не Ты был, подожди, не обманывай меня. Боже я был, боже не я, я не памятаю. Короче, друзья, как-то так. Буду дальше ходить и наблюдать. Следить, как говорится, за мной. А вы, чтоб такое не случилось, как с вот этой дамой, должны вступить в нашу группу надзор Харьков. Ссылка в описании.